Итак, всем привет! Сегодня у нас очень интересное видео на тему того, почему скрипят японские защищенные смартфоны. Ну и не только японские. Здесь у меня на столе сейчас куча смартфонов. Это Kyocera Torque G03, Kyocera Torque G02, Kyocera Torque G04, Kyocera Duraforce Pro 2, Samsung Galaxy S8 Active 1 и 2, Samsung Galaxy Field Pro, он же Field Pro 5, я не помню, как он называется. И даже с ним XP8. Часть из этих смартфонов разборная, то есть со съемным аккумулятором. Часть нет. Это видео записывается потому, что я и ранее слышал о том, что некоторые смартфоны Kyocera, особенно Torque G03, скрипят. И однажды у меня такой смартфон один был. И я его пустил в доноры, потому что мне не понравилось, что он скрипит. Он действительно очень сильно скрипел. Прям, я не знаю, как старый диван бабушкин. И я решил, что такой смартфон продавать и отдавать клиенту, ну, просто стыдно. Потому я пустил его в доноры, и видео с этим смартфоном уже было. Я его разбирал, показывал, как разбирается Kyocera Torque G03. И, соответственно, вы могли это видеть. Если не видели, ссылка в верхнем правом углу. Ну, вот мне написал покупатель, клиент, как, к счастью, не мой клиент, который жалуется на то, что телефон, который он купил, скрипит. Он также поспрашивал у других продавцов, и все подтвердили, что да, так или иначе, этот телефон скрипит. Касается это только Torque G03. Так как у меня был такой опыт, и у меня спросили, я сказал, да, был такой скрипучий телефон, вам не повезло. Вот. Но когда он спросил еще у других людей, я подумал, почему бы не проверить те смартфоны, которые есть у меня, потому что тот скрипучий я помню. Я, к сожалению, не знаю, осталось ли у меня видео, потому что я его не выкладывал никуда. А если я в диалогах найду, то я его прикреплю прямо сейчас. Если его вы не увидели, значит его нет. И тогда я решил, что нужно протестировать те смартфоны, которые у меня есть, как они скрипят, и такой ли скрип у клиента, либо все-таки это тот смартфон, который вот бракованный, то есть как у меня был. Я не знаю, с чем это связано, смартфон тогда не открывался. Ну и начнем сразу с Kyocera Torque G03. Это БУ вариант, он не убитый, не ушатанный, но тем не менее БУ. Я его сейчас плотненько закрываю вот этот вот ползуночек, замочек, и начинаю скрипеть. Так, это кнопки нажимаются. Что я слышу? Внутри я слышу движение аккумулятора, то есть который от перегиба входит туда-сюда обратно. Понятно, но скрипа как такового я здесь не слышу. Но даже если он будет небольшой, ничего страшного, потому что крышка-то съемная, аккумулятора. Одна крышка внешняя у этого телефона и вторая внутренняя. Соответственно, есть чему скрипеть на самом деле. И вот когда мы двигаем без крышки, вот видно, аккумулятор сам вываливается. Потому что телефон на самом деле довольно гибкий. У него нет металлической основы рамы, он весь пластиковый. Поэтому вот какие-то изгибы вертолетом, ну, видно, что очень даже есть. И в этом нет ничего страшного на самом деле, потому как это пластиковый телефон. И в пластике тоже нет ничего страшного. Кто-то любит только металлические телефоны, но какой-то конкретной защиты или какого-то оправдания, почему телефон должен быть металлическим, я не вижу. Кроме как маркетинга и некоторых прикольных штук, типа когда у тебя титановое основание, рама, как, допустим, у Essential Phone, который, кстати, у меня тоже есть в наличии. Но это тупо маркетинг, то есть захотелось сделать титановый телефон, сделали титановый телефон. В жизни, особенно в защищенных телефонах, это не сильно важно. Важно, чтобы он был как раз таки гибким, от ударов не ломался, не трескался. И в это в Kyocera очень хорошо вложили производители. Они не дураки, они создавали телефон для внутреннего рынка. Но давайте берем другой G03. И еще раз, то же самое. Скрипа нет. Я специально не подключал микрофон к себе петличку, чтобы слышно было все вокруг, но да, есть качество звука не очень хорошее такое, но тем не менее зато слышно, что происходит с телефоном. Берем третий G03. То же самое. Скрипа как такового нет. А тот телефон скрипучий, действительно, который у меня был, он, ну, прям очень сильно, он в руках скрипел. Допустим, я сейчас на крышку понажимаю, вот, она прогибается, она пластиковая, она гибкая, но ничего не происходит, нету никакого скрипа. Берем G02, и тут действительно я проверил это заранее, здесь есть скрип. Кстати, вот эти телефоны G03 я не проверял заранее, я просто взял рандомно разные цвета, которые у меня есть в наличии, и просто положил их. G02 новый,
не использовался без повреждений. Он действительно не был в использовании. Тут какая-то вот маленькая мелочь есть. Ну, это ничего не значит. Значит, гнем. Кнопки вот это вот. Резко это кнопки. Да ничего нету. Но если очень сильно, то слышно, да, как внутри двигается аккумулятор. Но он не скрипит, как снежок, как бывает там хрусь-хрусь-хрусь. Торг G04. На самом деле, один из моих любимых телефонов среди защищенных не только по тому, насколько он хорошо защищен, а он хорошо защищен, точно так же, как G02, G03. Его можно мыть в воде, в соленой воде купать, а потом мыть. У него реально классный, отличный дизайн и абсолютно великолепнейший цвет. Вот этот вот голубой. Это просто такой вот металлик классный, очень супер, прям красиво выглядит. Невероятно. Я не то чтобы прям обожаю голубой цвет и то, что какие-то могут быть у людей предрассудки, я абсолютно с ними не согласен. Телефон есть телефон, и любить голубой цвет или розовый для мужчины в современном мире и, адекватно, нет ничего плохого в этом, но это уже мои размышления. От того, что мне не нравится вот этот вот безумно красивый цвет, я не должен ни перед кем отчитываться, потому что есть клиенты, которые такие: о, голубой некрасиво, вроде бы и нравится, но что скажут люди? Все это фигня, люди, мы в 21 веке живем, телефон вот такой вот, почему бы и нет, это очень необычно. Ну, если не нравится, есть серые и красные варианты, тоже очень даже себе красивые. Ну ладно, это я уже отвлекся, и пробуем его гнуть. Ну, здесь вот чуть-чуть есть. Опять же, это все в рамках допуска, потому что все-таки крышка у него тоже съемная. Поэтому то, что будет микродвижение между корпусными частями и какой-то скрип между пластиком, это нормально. Но я здесь не слышу ничего такого, что мне бы не понравилось, допустим. Что касается вот такого телефона, это Pro 2 для рынка США и для оператора, если не ошибаюсь, Verizon, то, естественно, здесь никакого скрипа не будет, потому что у него все просто монолитное. Это и плюс, то что да, у него нет скрипа, например, и не может быть. Ну и минус, потому что батарейку у него не поменять. Люди пишут, типа, вот у меня батарейка сдохла, как поменять? Да никак. Разобрав этот телефон один раз, собрать его практически невозможно в идеальное состояние, так, чтобы он не пропускал воду, так, чтобы он выглядел красиво. Я не говорю, что это невозможно, но это очень и очень сложно. А в тех же японских версиях поменять батарейку вообще не составляет труда. Ну да ладно, откладываем эти телефоны. Я уже вижу, что они не скрипят, да, ничего страшного в этом нет. И попробуем теперь поскрипеть, например, Galaxy S8 Active. У него металлическое основание, действительно. У него задняя крышка пластиковая, она на это основание налеплена. Ну и, собственно, бампера небольшие по краям, резиновые. Ну, он и не гнется особо, понятно, чего тут ожидать. Это телефон, который такой вот прям железный-железный, кому нравится. Плюс к тому у него AMOLED-дисплей, и для него изгибы, которые я делал, могут быть фатальными, потому что чуть какая-то трещинка маленькая на самом внутри дисплея, и он гаснет полностью. Если у IPS-матрицы просто будет какая-нибудь точка, пиксель, то повреждения матрицы AMOLED ведут к тому, что все всему жопа. Берем разборный Samsung Galaxy что-то там, не помню, как называется модель. Он тоже разборный, у него одна крышка, это G715FN. И посмотрим, скрипит ли он. Я вот не знаю, у него вроде как тоже вот эта часть, нет, она не, это пластик, это не металл, он такой вот прорезиненный, возможно, внутри него есть металлическое основание, но я не уверен. Пробуем его, во-первых, сейчас сначала аккуратно погнуть. Ну, то же самое. Он гнется, и мы слышим, как внутри двигается аккумулятор, но не скрипит. Это как бы, важно. Ну и теперь, я скорее руку сейчас себе сломаю. Это у нас Sanim XP8. XP8800 его полное название. У него тоже съемный аккумулятор, но здесь нужно, во-первых, это откручивать. Это такой вот самый-самый танк среди защищенных телефонов. Я не говорю, что он лучше, чем Kyocera Torque G04. В чем-то он лучше, в чем-то он уступает. Явно не уступает в объеме батарейки, потому что она здесь большая. Но габариты не для всех. Не совсем универсальный телефон, которым можно пользоваться каждый день, если у тебя не очень большие руки. У меня руки достаточно маленькие, несмотря на то, что я высокий, у меня 1,85 м примерно рост. А руки у меня тонкие,
Если ты такой вот кузнец где-нибудь, да, с большими ручищами сильными, то тебе такой телефон будет в самый раз. Кнопки большие, если ты в перчатках работаешь. Это прям класс супер, если ты, то, не знаю, вот именно имеешь большие габариты. Для меня же этот телефон большой и тяжелый, и в кармане носить его неудобно. У меня джинсы чаще всего узкие, поэтому явно не для таких, как я. Ну, не, я правда скорее сломаю руки, потому что эту хрень согнуть невозможно. Ну, с ним есть с ним, тут ничего не сказать. Сказать, что это хорошо или плохо, я не могу, потому что я не считаю, что гнущийся смартфон пластиковый, когда это противоударная штука, когда ему в принципе при падениях сильных гнуться не возбраняется, наоборот, пока ты гибкий, ты не ломаешься, как говорится, то есть твердый сломается, гибкий изогнется, но будет цел, да. Это, я не знаю, насколько относится к действительности среди смартфонов, но почему-то вот мне субъективно кажется, что ничего в этом плохого нет. Я пользуюсь этими смартфонами, я каждым из этих смартфонов пользовался какое-то время. Не именно этими, а этими моделями. То есть я со всеми ими знаком, я знаю, как они работают, как они в быту, как они себя чувствуют при падениях. И все они мне нравятся в той или иной мере. Какие-то мне больше нравятся, какие-то мне меньше, какие-то мне нравятся под свои задачи, а какие-то мне нравятся больше дизайном. Допустим, среди G02, G03 и G04, допустим, вот если взять вот так вот аппараты, верх дизайна для меня G04. Конечно, G05 еще круче, но он стоит просто каких-то нереальных денег, поэтому я его пока в руках не держал и не продаю. Когда-нибудь цены на них упадут до адекватных, и мы сможем их продавать, чтобы люди не пугались. Красивее для меня между G02 и G03, естественно, G02. Вот не знаю, как-то по дизайну он более, что ли, такой аккуратный, более вылизанный, что ли, и мне он этим нравится больше. G04 среди даже G02 нравится еще больше. Это действительно уже такое что-то прям современное. И стоит он при этом адекватных денег, вот это состояние идеальное, им не пользовались, у него нет никаких там дефектов, разве что могут быть мелкие какие-то царапинки от транспортировки того, что вот я его в руках вожу, да, допустим, на стол положил. Но это телефон новый, им не пользовались, и за ту цену, которую он сейчас продается, на данный момент это 20 плюс, это где-то 24, 23, 22, в зависимости от каких-то внешних факторов, могут быть они дешевле, дороже, но в целом до 25 тысяч этот телефон стоит. И это мега круто за телефон, привезенный из Японии для внутреннего японского рынка, и я не рекламирую, мне действительно нравится этот телефон. У него какие-то слабенькие камеры, и US 8 они будут гораздо лучше, на мой взгляд. Но у него есть ширик, и это очень важно. Допустим, в S8 Active нету ширика, а ширик кажется, что ненужная штука, но в быту, когда ты начинаешь им пользоваться, ты понимаешь, что без него, в принципе, жить невозможно. Ну, по крайней мере, это, мое мнение. Я пользуюсь действительно часто шириком. В общем, не буду дальше рекламировать ничего, это не рекламное видео, это вот просто мы протестировали телефоны, и к каким выводам я могу прийти? Но человек действительно получил, скорее всего, телефон, не прошедший отбраковку. Для меня важная составляющая продажи телефона клиенту – это произвести отбраковку смартфонов по внешним косметическим дефектам и раскидать их по цене. Там, этот дешевле, этот будет чуть-чуть дороже, потому что у него меньше дефектов. А этот мы, допустим, пустим в брак, в разборку, потому что, я не знаю, динамик подхрипывает, какой-то на дисплее косяк, и я не хочу его продавать человеку, либо я ему продам с хорошим дисконтом, либо я его пущу в разбор. Или же вот скрип, да, как вот у меня был телефон со скрипом, я его вообще не раздумывая пустил в разбор. И если такую отбраковку не делать, то у человека может возникнуть мнение, что все эти телефоны такие вот плохие, ненадежные, скрипят, сопят, разваливаются, болты подтягивать пытаться, еще что-то, либо полностью отказываться от таких телефонов. Но это, на мой взгляд, нехорошо. Во-первых, это не очень хорошее отношение к клиенту. Я не буду говорить, кто именно продавец этого телефона был, хотя я знаю, у кого человек купил этот телефон. Но может быть, это из-за цены, потому что цена была действительно очень низкой для этого телефона. Человек получил просто то, за что заплатил. Я продаю телефоны не по самым низким ценам, в нашем магазине не самые низкие, но зато мы можем гарантировать то, что этот телефон действительно проверен, дать на него гарантию, да, и в случае, если что-то его произойдет, либо отремонтировать этот телефон, либо заменить его по гарантии, если адекватные сроки оговорены, либо человеку детали продать, если это не гарантийный случай. Такое тоже бывало. Телефоны топили. При желании все что угодно можно и разбить, и растопить, и утопить. Но вот таких вот казусов у меня еще не было.
Были другие казусы. Был телефон, у которого заблокировано, там случайно проданный, и я человеку тут же поменял, приехал телефон без проблем каких-либо, это мой косяк. А косяков не бывает у тех, кто ничего не делает. У тех, кто что-то делает и как-то взаимодействует в больших или даже средних объемах, то косяки будут, и главное их правильно отрабатывать. Тут я не знаю, человек обращался к продавцу или нет, но вот у него скрипучий телефон. Как далеко, как давно он это обнаружил, как давно он понял, что это проблема или нет, я не знаю. В общем, не буду больше разглагольствовать. Спасибо всем за внимание. Всем пока.